Ночь, убогие ясли, нет окон и дверей, и вокруг ни убранства, ни вида. Здесь родился потомок великих царей, царь из рода и дома Давида. Пусть придворных певцов не слышны голоса, и не славят младенца вельможи, ему дивную песню поют небеса, восклицая: родился Сын Божий. Ни одежь, ни щита, ни земная нужда славы царственной не умолили, над его колыбелью горела звезда, и волхвы поклониться спешили. Всеобъемлющий дух Бога вечного Сын, он до самой земли умолился, чтоб обнять ее любящим сердцем своим и из лона ее вновь родиться. Он недаром рожден был под звездным шатром, даже все вифлеемские издания не вместили бы славы, что чудным ручьем разлилась по всему мирозданию. И Мария не прятала счастье свое, за младенца тревожась невольно, наклонилась над ним, а на сердце ее было радостно, сладко и больно. Ей припомнился день, свет ее осиял, когда в благоговейном смущении она слушала весть, что ей ангел вещал о святом необычном рождении, что рожденный Иисус от греха мир спасет, победив навсегда смерть и тление. Только гость умолчал, как на крест он взойдет, чтобы дать миру это спасение. Как вожаждет крови озлобленный народ, милосердие судьи отвергая, и как жгучая боль ее сердце пройдет, когда сын возовет, умирая: «Отче, отче, зачем ты оставил меня?» И в разгаре полдневного зноя не подаст ему влаги и жара огня, не погасит обильной слезою, не закрыть ей собой от побоев Христа, когда бить по лицу его станут, а стоять ей в слезах у подножья креста и смотреть, как любовь распинают. Не сказал, только рядом уже притаил враг свое смертоносное жало. Он младенца убить колыбели спешил, чтоб планета о нем не узнала. Но настанет тот день, когда в битве святой с ним сразится Христос в поединке и расставит исчадия яда под пятой, а пока там в предутренней дымке. В эту дивную ночь, когда юная мать неземное дитя пеленала, к нам на землю незримо сошла благодать, и пришло новой эры начало.